У субботу о 20.30 в эфире Интера вы побачите документальный фильм про братьев кличків. Не пропустить премьеру. Команда «Ранку» розпитала одного из легендарных боксеров Виталия про съемки фильма и не только. Многие говорят о том, что сейчас проблема с героями. Но вот оказывается у нас есть два самых главных героя, и о них даже снят фильм. Каково это вот, ощущать себя народным героем? Герои – те люди, которые совершают героические поступки. Я не знаю, что героическое мы сделали. На самом деле, история фильма интересная история про двух мальчишек, которые мечтали. Какие у вас были слабости, не связанные со спортом? Как в чем у вас были неудачи? Я очень эмоциональный человек. А, казалось бы, бывают моменты в жизни, когда, например, тяжело сдержать слезы. Можете себе представить, двухметровый атлет э -э, с там, железной волей э -э, с какими-то такими качествами, которые он показывает в ринге, которым завидуют и вдруг может расплакаться. В фильме есть такой момент, когда показывается бой с Леноксом Льюисом, когда вы кричали Я могу драться. Когда врач остановил, да, без вашего согласия бой. Вы кричали Я могу драться, я могу драться. Вот многие женщины, которые посмотрели это кино, они говорят. Мы не понимаем, почему, почему, ведь ему грозила опасность, а все мужчины отвечают только одно, но вы не понимаете, это адреналин. Можете как от первого лица нам, женщинам, объяснить, почему, рискуя собственным здоровьем, жизнью, жизнью своих близких, в принципе, которые вас ждут всегда после боя, вы продолжаете драться. Uh ты должен отдаться на 100% и для того, чтобы получить то, к чему ты стремился, то, к чему ты инвестировал многие годы усилия, тысячи часов тренировок, пота, крови, когда ты переступал через свое «не могу», и вот тот момент, и в один момент какой-то врач хочет украсть твою мечту. И здесь уже не стоит вопрос, крови, травмы, риска, мечта. За мечту ну, можно отдать многое. За что может мужчина драться вообще? Как мужчина? Драться. Я не могу вам ответить на этот вопрос, потому что я, вот верите, нет, больше 20 лет, больше 25 лет я оттачивал мастерство поединка, поединка с соперником. И ни разу не использовал эти ни способности, ни качества, которыми обладаю, за пределами ринга. Вот. И поэтому не могу вам рассказать, как это драться. Я не знаю, как это драться. Последний раз я дрался в школе, мне было лет, наверное, 13, 12, 13 лет. Вот. Помню, что там мы там на уроке физкультуры не поделились своим одноклассником. Я человек вообще не конфликтный. Ну, вообще люди, которые достигают э, высокого мастерства в своей области, э, в спорте, они, как правило, не используют э, то, чем обладают. И не, им нет надобности доказывать свое превосходство над кем-то. Они полностью в себе уверены. А дерутся, как правило, люди, которые ущемлены, которые хотят кого-то унизить, тем самым показать свое превосходство, свои какие-то. Э, на самом деле дерутся слабаки. Ваш брат в кадре говорит о том, что он рад бы съесть чизкейк. Вы подтвердите то, что у спортсменов не такая жесткая диета, или все-таки вы себе можете даже в период тренировок позволить какие-то слабости? Нет людей без слабостей. Вот у моего брата с самого детства сладкое это была его самая главная слабость. Я помню, в детстве он заедал борщ конфетами. Для меня до, сих, до, сих, до сегодняшнего дня это было большим удивлением, как так можно есть, а, совмещать несовместимое. А, слабость есть у каждого. Но о них мы никому не говорим, чтобы никто ими не воспользовался. Дорогие друзья, 21 апреля в 20.30, полдевятого, посмотрите фильм «Кличко». Надеюсь, что он вам понравится, и вы посмотрите интересную историю, которая вам сможет рассказать о том, что в жизни нет ничего невозможного.